я предлагаю полистать журнал Hello, его англоязычную версию, причем австралийско-новозеландскую версию. И этот номер журнала во многом посвящен так называемой королевской тематике, поскольку и Австралия, и Новая Зеландия входят в так называемое королевство Содружества. Это 15 государств, большинство из которых бывшие колонии Англии получили независимость. Однако и по сей день британский монарх, это Карл III на сегодняшний день, является также правителем, монархом и в этих 15 государствах. Поэтому видите здесь Кейт Миддлтон, принцесса Кейт на обложке. И вот первая же тема посвящена семейству настоящего барона Арно де Бастарда и его замку, а точнее шато Сан-Дени во Франции, который располагается среди холмов и виноградников. И родословная барона прослеживается до X века. Само шато было построено в 1850-х годах. Давайте совершим экскурсию по этим поистине королевским интерьерам. Посмотрите, какая невероятная красота. Я бывала во многих европейских дворцах, потому что я люблю вот эту тематику дворцовых интерьеров. И я увлекаюсь антиквариатом, частенько посещаю различные блошиные рынки. Поэтому я сразу же обратила внимание, насколько со вкусом созданы эти интерьеры. Посмотрите, с одной стороны везде антиквариат, антикварные полы, мебель, предметы декора, но все сделано с очень хорошим вкусом, без кича, без того, что называется дорого, богато. Смотрите, какой шикарный комод антикварный и парочка статуэток, ваза. То есть все шикарно, богато, но со вкусом. И даже сам барон и баронесса, посмотрите, казалось бы, достаточно просто одеты, без какой-либо кичивости. Смотрите, какой шикарный кабинет. Тут очень люблю вот этот вот зеленый изумрудный цвет. Каждая комната украшена предметами антиквариата, но все прям вот так вот, я бы даже сказала, минималистично. Хотя, ну, можно себе представить, сколько труда было вложено в этот интерьер. Опять же, дочь барона и баронессы, их внучка. Шикарный паркетный пол, да, камин, часы. А вот эта лестница, здесь написано, что это центральная лестница в шато, по которой поднимаются все гости. И все заглядываются на вот этот вот резной потолок в виде витражей. Я еще, знаете, очень люблю вот эти вот средневековые кухни. Утварь, посуда из меди, то есть настоящая медная посуда. Смотрите, здесь прям такой вот явно французский стиль. Сыр, вино на деревянной доске, какие-то еще овощи и пакеты. Здесь целый, смотрите, автопарк или не знаю, как это, карета-парк, парк
сокращенное ее имя Кейт. Она, полное имя у нее Кэтрин, в точности так же, как и у главной героини журнала принцессы Кейт, но имя принцессы сокращается вот так, через Кей, а Кейт Бланшетт через Си. Но у меня все-таки, знаете, лингвистическое образование, поэтому я обращаю внимание на такие вот нюансы. Похоже, Кейт Бланшетт любит такие очень яркие, внушительные украшения. Посмотрите, какая громоздкая подвеска, ну как здорово смотрится в этом образе. Опять же, вот платье декорировано стразами, очень интересно. Тоже, смотрите, просто черный цвет, и как здорово сделан декор. Здесь написано, что они с мужем состоят в браке уже 27 лет. Вот этот образ мне тоже очень нравится. Такой, я бы сказала, холодный, нордический. Да, у нее, в принципе, такой холодный цветотип. Очень здорово ей идет. А вот, мне кажется, Кейт Бланшетт как раз такой вот пример не классической голливудской красавицы, но очень интересная актриса. Наверное, одна из моих любимейших актрис современности. И вот этот вот фильм «Дисклеймер» или сериал, я вот не помню, очень на самом деле классный фильм. По-русски там придумали какое-то невразумительное название, но вот оригинальное название «Дисклеймер» полностью отражает смысл фильма. Посмотрите, если будет возможность. Еще одна легенда 90-х. Памела Андерсон. Я думаю, что многие помнят ее как раз вот в таком вот образе разбитной, яркой, жаркой блондинки. Вот этот вот ее муж, рокер, Томми Ли, да, достаточно были такие скандальные отношения у них. Они сходились, расходились. Помните «Спасатели Малибу», красные купальники? Конечно же, Памела Андерсон была настоящим секс-символом 90-х. Но сейчас, в своем возрасте, около 60 лет, ей, по-моему, 58, что ли, она решила достаточно резко отказаться от образа вот этой вот яркой блондинки и перейти к такому вот натуральному, естественному взрослению. Я знаю, что далеко не всем нравится смена имиджа, достаточно резкая, но вы знаете, мне нравится, потому что, вот посмотрите на эту фотографию. Такое, казалось бы, простое, но очень элегантное платье. Минимум косметики. Посмотрите, какие красивые у нее руки. Форма рук очень красивая. Тонкие, длинные запястья. Красивые кисти. Мне кажется, ей вполне идет вот такой вот более спокойный, более благородный образ. Как, собственно, и другой свистеть Джимми Ли Кертис. Мне кажется, это тоже пример актрисы, которая очень красиво взрослеет. И здесь отсылка к фильму The Last Showgirl Джи Копполы. Я не успела посмотреть еще этот фильм, но как раз очень хочу. Это вот девчонки, которые вместе с ней снимались. А это ее сыновья. Такие красавчики. Как раз от этого рокера Томми Ли. Классные парни. Тоже вот видите. Такой вот женственный образ. Ну, достаточно простой. Мне нравится. Так. А это у нас Сабрина Эльба. Супруга актера Идриса Эльбы. И здесь такая очень чувствительная тема, посвященная поддержке женщин, пострадавших от домашнего насилия. Как раз Сабрина Эльба рассказывает историю своей матери,
еще у нас две красотки. Мэрайа Керри. Такой вот у нее образ настоящей голливудской красотки. Да, и Эва Лонгория. Такой, смотрите, как классненький пацаненок, да. Сын Санди. Хорошенький такой. Сама Ева Лонгория такая симпатичная, хорошенькая, да, милая. И сыночек тоже такой. Ага, здесь у нас главная блондинка Голливуда Пэрис Хилтон в розовом, да, блондинка в розовом. И смотрите, опять как здесь интересно написано. Пэрис Хилтон tickled pink to find perfect collab with living is easy. С точки зрения лингвистики очень интересная тема. Tickled pink можно перевести как, знаете, пощекотала розовый. То есть вот она именно, вот этот образ блондинки в розовом, да, как-то его культивировала. И вот слово slaving, видите, здесь тоже напоминается. Это термин, который как раз придумала Пэрис Хилтон. Да, то есть золотой ребенок. Slaving состоит из двух слов. Slaying, то есть убивать, и living, жить. Да, то есть slaving означает буквально убивать время, живя роскошной жизнью. То есть этот термин относится как раз вот таким вот золотым деткам, которые живут свою лучшую жизнь. То есть living означает буквально жить свою лучшую жизнь в богатстве, красоте и, ну, собственно, безделии практически. Джерри Хорнер, да, или бывшая перчинка, Джерри Холивилл. Тоже, вот смотрите, какая интересная игра слов. Помните песню Spice Up Your Life, да? Добавь перца в свою жизнь. А здесь Ice Up Your Life to boost mental health and protect nature. Дело в том, что Джерри Холивилл, во-первых, очень любит морские процедуры, да, освежиться в море, и одновременно поддерживают фонд защиты природы, поэтому, собственно, и вот такая классная игра слов. Ice Up Your Life, да, охлади свою жизнь. Сара, герцогиня Йорка, ага, основательница какой-то вот гостиницы, паба, в котором она, собственно, сама работает барменшей. Очень интересно, да, то есть вы видите, такая тема журнала, да, крутится вокруг аристократии, да, вот герцогиня, пожалуйста, королевская семья, Тейлор Свифт, невероятная сейчас популярная певица. Вот вам еще одна представительница благородного семейства, дама Джилли Купер. То есть дама, это известная в Великобритании журналистка в прошлом, ныне писательница, пишет любовные романы. Я не читала, но просто знаю. Так, вот эта тема мне очень хорошо знакома, поскольку я играю в большой теннис достаточно давно, то, конечно, эта девушка мне знакома очень хорошо. Это Гарбини Мугуруза, бывшая первая ракетка мира в теннисе. И вот она здесь выходит замуж. Смотрите, какой у нее красавчик. Жених, ну, просто такой, да, обладатель такой британской, брутальной, аристократичной внешности, да. Красавчик такой подцепила. Вот она как раз выиграла, во-первых, Уимблдон в 2017 году. То есть самый известный, самый популярный из кубков большого шлема. Ну, собственно, понятно, поскольку теннис родился в Англии, да, в 2016 она выиграла французский Ролан Гаррос. Красивая фотография. Так. Ага, здесь написано,
первый год служил в Мальтийском флоте. И вот они, видите, здесь вот отдают дань памяти мальтийцам, погибшим во Второй мировой войне. Да. А здесь, вы смотрите, такой косплей, да. Оригинальная фотография принца Филиппа, королевы Елизаветы на балконе виллы, в которой они тогда проживали. Да, и вот сын Елизаветы на том же самом месте. Вот так вот их, посмотрите, встречали в 1954 году с британскими флагами. Мальта тоже входит в королевство Содружества наций. А вот эта тема, знаете, тоже очень интересна. Кейт, принцесса, принц Уильям. Сначала, когда я увидела эту фотографию, она меня несколько, так знаете, удивила. Какой-то такой вот небритый образ Уильяма, да, такая вот мятая одежда. Кейт тоже, которая обычно очень всегда такая элегантная, яркая. Здесь какой-то такой вот приглушенный образ. Оказалось, что речь в этой статье идет об одном печальном событии на как раз концерте Тейлор Свифт. Ну, произошел такой акт террористический, да, где погибли люди. И вот они приехали поддержать и сотрудников да, скорой помощи, которые оказывали помощь, и родителей. И вот, пожалуйста, как работает пиар, королевский пиар, да, то есть как продуманный образ и вот небритость принца Уильяма, небрежность в образе, приглушенный такой образ Кейт и даже кольцо, посмотрите, несет в себе особое послание, да, то есть здесь несколько колец, написано в заметке, и обручальное, и помолвочное кольцо принцессы Дианы, и специальное кольцо как символ человека, прошедшего химиотерапию. То есть Кейт, мы знаем, сама прошла трудный период своей жизни. Видите, даже вот такая мелочь прописана очень аккуратно в образе. Так работает настоящий правильный пиар. Давиня Маккол — это какая-то британская, по-моему, телеведущая, могу ошибаться, но здесь речь в этой статье идет о поддержке женщин в возрасте от 60 и старше. В особенности, да, какие-то женщины с какими-то физиологическими проблемами, которые приносят этот возраст, celebrating well-being of women, да, то есть хорошее самочувствие женщин, то есть такая чувствительная тематика, о которой не слишком любят говорить, но ведь есть целый фонд, который поддерживает таких женщин. Завтрак, Hello Changemakers Breakfast, это популярная тема журнала Hello, и нашего издания тоже так это приглашают различных инфлюенсеров, opinion makers, да, то есть лидеров общественного мнения на завтраки. А здесь у нас статья, посвященная настоящей звезде, легенде золотого века Голливуда Элизабет Тейлор. Конечно, она была невероятной красавицей. Считаю, что Элизабет Тейлор — это одна из красивейших звезд всех времен. Да, сыграла массу ролей, да. Клеопатра. Она была близкой подругой Элтона Джона. И посмотрите, какой образ шикарный. Я думаю, что некоторые из моих зрительниц знают об одной особенности Элизабет Тейлор. Дело в том, что у нее был двойной ряд ресниц, поэтому с самого детства ее взгляд был настолько выразительным, как будто бы у нее на
рода, клана шотландского. Она родилась в самом настоящем замке 15 века в Шотландии, а ее прадед был самым настоящим бароном. Так что Роуз Лесли обладательница очень древней родословной, с благородного семейства. Так, королевская тематика вновь у нас. И здесь уже статья, посвященная нынешней королеве Великобритании Камиле Паркер Болс. Статья, интервью ее сына Тома. Оказывается, Том является ресторанным критиком. Даже не знала об этом. Да, вот видите, как эта тема связана с едой. Сразу видно, что это ее дочь. Смотрите, насколько они похожи внешне. Вот здесь как раз коронация короля Карла и королевы Камилы. Вот это классная фотография. Такое семейство, да, и дети с двух сторон. Оба принца и дети Камилы. А здесь, смотри, как интересно. Tom's Royal Recipe. Это какой-то рецепт любимого коктейля его матери. The Queen Mother's Gin and Bourbonette. Здесь опубликован рецепт такого прохладительного напитка. Ага. Вот еще одни у нас представители королевского семейства, да. Вот тоже тема интересная. Помните всю эту историю с Брекситом, когда вот реально, знаете, до сих пор Меган Маркл, конечно, очень не любит ни британская, ни американская пресса. Просто ее, я бы сказала, вообще просто травят в прессе. Даже как-то вот, ну, сочувствие вызывает эта история. Думаю, что те, кто сталкивался с буллингом, знают, насколько это болезненная тема. Но вот эта статья написана в очень таком комплиментарном стиле по отношению к Гарри и Меган, да, ведь она, поскольку является мулаткой, то вот они тоже поддерживают благотворительность, да, здесь они где-то, видите, среди детей в Лесото, здесь они в Колумбии. Вот это классная фотография, я ее очень хорошо помню, это рождественская фотография, да, вот 21-го года, смотрите, здорово, какой такой момент, классно подловили. Так, ага, здесь идет речь о каких-то приложениях к журналу Hello. Кстати, не знала, что у него есть приложение, посвященное моде, фэшн, моде и стилю. Интересно. Интересно, у нас вот в русскоязычной версии есть такие приложения. Это я как-то упустила эту тему. Какой-то подкаст. Ага. А вот еще интересный момент. Смотрите, для тех, кто изучает английский язык, вообще любит лингвистики. Flock together. Это отсылка к британской поговорке Birds of feather flock together. То есть птицы одного пера собираются вместе в стаю. Или в русском языке часто переводят эту поговорку как рыбак рыбака видит издалека. Но там, мне кажется, немножко другой смысл. И здесь такая вот игра слов и смысла, да. Flock together. И представлены модели одежды с перьями. То есть такой вот настоящий тонкий британский юмор. Посмотрите, сейчас вот перья, говорят, вновь входит в моду. Я уже вам говорила в своих видео, посвященных ретро-моде, что мода циклична. Мода возвращается, ну, пусть в несколько измененном виде. А вот это платье H&M я видела вживую несколько лет назад, мне кажется. Я вот очень помню вот этот вот
очень даже неплохо, да, что-то такое есть интересное. Так, Stop the Clock. Beauty News здесь новинки косметики. Не уходят за собой. Да, и вновь игра слов. Puzzle time, да, то есть кроссворды по-английски называется puzzles. И puzzle time, да, то есть тоже такой вот есть тонкий смысл, игра слов. И даже здесь, обратите внимание, Health Matters. Помните эту тему? Black Lives Matter, да, это движение в США. И темнокожая актриса Холли Берри. И тема Health Matters. Я уверена, что это намек на вот эту историю, только в другом несколько ракурсе, с другим акцентом. Так, интересно, вот опять же, never miss an issue. Игра слов, потому что в английском языке слово issue имеет несколько значений, как выпуск номера журнала issue, так и какая-то проблема, задача. Поэтому вот тоже, мне кажется, по этому журналу можно даже изучать английский язык, потому что есть такие прикольные моменты. Приложение журнала, посвященное кухне народов мира Ката Масала. Я, кстати, люблю индийскую кухню. Наверное, одна из моих любимых кухонь. Здесь плов какой-то, смотрите, Authentic Indian, настоящее индийское блюдо, причем какой-то фруктовый торт из Edgewood Hotel, то есть, видимо, какой-то, может быть, исторический отель или отсылка, может быть, к какому-то фильму, то есть известный фруктовый пирог. Так, Лайн Мориарти, это британская писательница. Здесь как раз тематика, посвященная книгам, подкастам. Да, Эмили Ратаковски и реклама путешествия, да, где остановиться, что попробовать, куда погрузиться, что исследовать, да, что взять с собой. Тоже ведь реклама, но сделана со вкусом. Вообще мне нравится вот этот выпуск журнала, хотя бы, казалось бы, да, вот просто такое желтое чтиво, но как-то все вот так вот элегантно, аккуратно. Ну, я надеюсь, вам тоже было интересно вместе со мной полистать этот журнальчик. Я, как обычно, благодарю вас за просмотр, за вашу поддержку, за ваши добрые, воодушевляющие комментарии, к которым я всегда прислушиваюсь, стараюсь удовлетворять ваши пожелания и просьбы. Ну и, как обычно, мы увидимся с вами в следующем видео.